Так зажигают легенды: неповторимый хриплый баритон, нестареющий блюз и рок-н-ролл, плюс очаровательные бэк-вокалистки и высококлассные музыканты. В Казани впервые выступил легендарный нестареющий блюзмен Джо Кокер в рамках всемирного турне презентации альбома «Fire It Up». В свои 69 певец в превосходной вокальной и физической форме. Сам Джо шутит, в 2013 году блюзу приходится конкурировать с Леди Гагой и Мадонной. Но его музыка и золотые хиты не теряют мировой популярности уже не один десяток лет. В плавание по блюзовым волнам в Казани накануне отправились дети 60-х и нынешняя молодежь. Среди них и наш корреспондент Полина Кострицкая. You can live your head on. Это самая такая... Вау, песня. У него все драйвовые песни. Приятная музыка для души. Встреча с молодостью. Это легенда. Мировая легенда, обладатель Грэмми и Золотого глобуса Джо Кокер уже не одно десятилетие бьет рекорды по количеству посетителей концертов и продажам дисков. Полным накануне был и зал Татнефть-арены. Под всеми любимые «You Can Leave Your Hat On» и «Unchain My Heart» и новые хиты альбома «Fire It Up» зажигали и те, кому за 60, и самые юные. На сцене жарко стало уже после первой песни. Джо снял пиджак и остался в одной рубашке. Неповторимый хриплый баритон, неподражаемая харизма и фирменная жестикуляция. 50 лет спустя подписания первого контракта на звукозапись Джо Кокер и в 2013 году не дает угаснуть духу блюза и рок-н-ролла и остается на пике славы. Двухмесячное турне певца в поддержку нового альбома прокатилось по Бельгии, Германии, Франции, Австрии. В Казани это первое выступление живой легенды. 44 года назад рок-бунтарь Джо Кокер открывал последний день самого грандиозного фестиваля рок-музыки в Вудстоке. И до сих пор в свои 69 английский блюзмен в превосходной вокальной форме. Никаких задержек, разогрева, лаконичное оформление сцены. Ничто не отвлекало от мощного живого звука. Высококлассные музыканты и харизматичные бэк-вокалистки тоже не раз сорвали щедрые аплодисменты публики. Лаконичным был и сам Джо Кокер, не отвлекался ни на что, кроме музыки. Лишь пару раз сказал по-русски «Спасибо, Казань!» и обещал еще вернуться. Полина Кострицкая, Рустем Залилиев, столица.